Всем привет, дорогие друзья! Всех приветствую на своем канале. С вами Астарта Сантея, и мы делаем расклад на короля на игральных картах на следующую недельку. Это у нас с 20 по 26, по-моему, апреля, если не ошибаюсь. Перед вами, как обычно, 3 короля. Бубновый, трефовый, червовый. Подумайте о своем короле, сосредоточьтесь. Отключите внутренний диалог. Все другие ненужные мысли отметаем. Думаем только лишь о мужчине, либо если смотрит мужчина, думаем о себе и интуитивно выбираем свой вариант. Спрашиваем, как пройдет неделька. И нажимаем на тайм-код. Ну что, единички, смотрим вас. Партнером назначила вам даму трефовую. И заходите вы в период с какими-то эмоциональными разговорами, связанными с чувствами, с эмоциями, с любовью. Но разговоры это были пустые. Могли быть просто какие-то будничные, знаете, вот переписки, созвоны, ну, что-то такое приятное. Также у вас рядом идет ваш партнер дама трефовая. И опять же, рядом с ней идут какие-то хлопоты, связанные с любовью, с эмоциями, с чувствами, рядом с вашей вот партнершей, дамой трефовой. И некий король казенный, с ним у вас была встреча, свидание. И опять же, вы, скорее всего, также благородно, позитивно относитесь к своему партнеру даме трефовой, с которой у вас было в ранней дороге встреча и свидание. Если совместно не проживаете, то карты могут так нам показать, например, какие-нибудь частые созвоны по видеосвязи, по WhatsApp, соцсети, интернет. В общем, и такие могут быть нюансы. Все-таки это 21 век. Итак, для вас, дорогие мои, на сердце содержите любовь, любезности вашего партнера дамы трефовой, под сердцем жизнь и свидание с ней. В голове некий червовый король и также разговор и интерес трефовой дамы к вам. Она к вам со своим интересом, и будет у вас с ней разговор. В ногах у вас, смотрите, дама трефовая к вам со своими чаяниями и надеждами, и будет у вас с ней свидание. Если с ней проживаете, то это просто вот совместное проживание. Либо если не живете вместе, да, то дама трефовая, скорее всего, вам выскажет, расскажет вам о своих желаниях, о своих надеждах, о своих чаяниях, ну, где-нибудь в соцсетях, в созвонах в интернете. В общем-то, что было? Червовый король был к вам со своими любезностями, со своими хлопотами в ранней дороге, и также в ранней дороге у вас была дама трефовая. Также у вас был в ранней дороге разговор, такой большой крупный разговор с червовым королем, и также была злость и раздражение на свой интерес, дорогие мои короли, и на какие-то финансы, на деньги могли быть злость и раздражение. Что будет? Будете вы злиться на хлопоты собственные, связанные с дальней дорогой, либо с будущим со своим. Также здесь в ранней дороге у вас будет червовый король, и дама трефовая будет к вам со своими хлопотами, и через ее хлопоты вы получите какой-то большой, крупный, нечаянный интерес для себя. И основная линия недельки. Вот она. Будет у вас встреча, свидание с королем червовым. Вы к нему со своими любезностями, он к вам со своими чаяниями и надеждами. Но на это все дело как-то будете злиться очень сильно и раздражаться. Итак, для вас ваши хлопоты. Хлопотать будете за встречу, за свидание с червовым королем. И ваш партнер дама трефовая к вам со своими хлопотами также. Также у вас будет сильная, очень сильная злость в вашем доме на чаяния и надежды короля червового. На сердце у вас ваш партнер дама трефовая, свидание с ней, жизнь с ней и хлопоты короля червового. Что было? Был ваш партнер дама трефовая, свидание, встреча с ней, и вы к ней были со своим интересом. И также интерес был связан с финансами и с деньгами. Что будет?
Вы со своими любезностями, со своими хлопотами к чаяниям и надеждам вашего партнера короля Трифового, и король Червовый к вам тоже со своими любезностями. Что будет на пороге? Вот-вот в ранней дороге у вас будет какой-то большой, крупный разговор с дамой Трифовой, с вашим партнером, и успокаиваетесь вы некой дальней дорогой. Вот такая неделька у вас, дорогие мои короли бубновые. Для всех тех, кто выбрал вариант номер 1, я вам желаю, самое главное, конечно, здоровья. И любите, берегите, балуйте, цените, заботьтесь и радуйте себя и своих близких. Пусть ваша жизнь будет прекрасной, чудесной, наполненной радостными, светлыми, счастливыми моментами. С вами была Астарта Сантия. Всех благодарю и перехожу к двоечкам. Итак, дорогие мои двоечки и король Трифовый, партнером назначила даму Бубнову. Заходите вы в недельку со своим интересом и переживаниями за себя. И также могло быть плохое самочувствие, недомогание. И некий казенный король. В ранней дороге были у вас с ним какие-то рабочие, деловые переговоры, разговоры для вас очень важные. И, скорее всего, это касалось денег, финансов неких. И за это дело все вы переживаете прям за деньги, за финансы, за договоренности, за бумаги деловые. И, скорее всего, еще и получили какие-то бумаги, связанные с деньгами, с финансами. Ну что, двоечки, смотрите, рядом с вами на этой недельке вообще нет женщин, ни партнера, ни каких-либо любых там друзей, подруг, родственниц, никого. Одни мужчины, и то один лишь король Червовый. И смотрите, заходите вы в период со своими разговорами с собой, на сердце содержите, и под сердцем у вас тоже вы, ранняя ваша дорога. То есть тут такой эгоизм, эгоцентризм прослеживается. Волновать на этой недельке будете вы только за себя волноваться. В голове вы содержите какой-то большой, крупный интерес, который получили в каком-то важном для вас разговоре. Разговор был через ваши хлопоты. Также смотрите, здесь знаете, что еще может быть, что вы обдумываете какой-то свой интерес, который для вас очень нужен, для вас очень важен, и какие-то решаете для себя, принимаете решения именно у себя в голове, на сердце. Что у нас в ногах? В ногах у вас какие-то большие крупные суммы денег вы получили и какие-то важные документы, связанные с финансами тоже, но как-то вы все это пусто ставите себе. Получили и получили. Либо получили, но не в том размере, на который рассчитывали. Что было? Переживали вы за любезности Червового короля, и был у вас с ним разговор, опять же, связанный с работой, с финансами. Также вы беспокоились за свой личный интерес. И в ранней дороге у вас были, видимо, какие-то договоренности, либо какие-то дела, связанные с дальней дорогой, с будущим. То есть, опять же, дорога была, вот она, деловая. Вот она, эта дорога. Видимо, что-то обсуждали, либо планировали. Но вот с кем нам карты не показали. Что будет? Некий червовый король к вам со своим интересом, но вы на него будете очень сильно злиться и раздражаться. Посмотрите. И через него еще можете получить какие-то сплетни, либо какие-то некрасивые, неприятные слухи. Такого некрасивого, неприятного характера. И также здесь идут хлопоты, будут короля Червового к вам, и также хлопоты некие, связанные с финансами, деловые хлопоты. И также у вас разговор идет с этим самым Червовым королем. Вот кто это, решать вам? Друг, коллега по работе, там, не знаю, адвокат, юрист. В общем, кто угодно тут может быть, но вот на этой недельке он волнует вас сильнее всего. И основная линия недельки у вас, опять же, свидание с королем Червовым, и на него большая, огромнейшая злость. И также получите какие-то крупные, наоборот, мелкие денежки в ваш дом должны прийти, либо финансовые документы должны прийти, либо за ваш дом, за вас, либо в дом, где вы живете. Итак, для вас вы и разговоры с самим собой. И разговоры будут, опять же, у вас, что-то вы будете думать про деньги, за деньги.
по поводу, может, финансовых каких-то документов, и деловая ваша дорога рабочая. Для дома, тут в доме вы можете себя плохо чувствовать, какое-то недомогание, либо приболеете немного, может быть. И также король червовый к вам со своими любезностями. Любезности эти будут связаны с финансами, с деньгами, деловые. Для сердца вы содержите себя, свой собственный дом и ведете сами с собой какие-то важные для вас разговоры. Вот опять же принимаете какие-то решения, но ни к чему все равно не придете. Тут идут беспокойства, думы всякие, перемалывания, перетерки, вот эти всякие внутренние, но результата никакого на этой неделе нет. Что было? Король червовый к вам со своими любезностями, со своими какими-то разговорами, связанными с финансами, с деньгами, либо с какими-то важными для вас документами. Что будет? Вы со своим интересом к этому самому королю червовому. И интерес этот будет связан либо с дальней дорогой, либо с неким совместным будущим, именно с этим королем червовым. И на пороге, что будет вот-вот, будете очень сильно злиться, прям люто злиться на свидание, на жизнь с этим самым королем червовым. И успокаиваетесь вы хлопотами рабочими, деловыми, либо связанными с деньгами, с финансами. Вот такая, дорогие мои короли червовые, у вас выпала неделька. Ваш партнер здесь вообще не выпал. То есть, скорее всего, вы будете либо на расстоянии, либо вам просто-напросто будет не до партнера. Я вам желаю, самое главное, здоровья, любви, процветания, благополучия. Пусть ваша жизнь будет чудесной. С вами была Астарта Сантия. Всех благодарю, что были со мной. Как обычно, пожалуйста, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь. А я перехожу к троечкам. Итак, троечки, смотрим вас, и партнером назначила вам даму трифовую. Заходите вы в период с неким королем Бубновым, с надеждами на короля Бубнового. И лично с ним самим, в принципе. Также у вас была с ним встреча, деловая, бизнес-встреча. И король Бубновый был к вам со своим интересом, но вы на этот интерес очень сильно злились. Также могли злиться на деньги, на какие-то финансы, либо на финансовые документы. И тут ваши хлопоты в собственном доме и ваши любезности за ваш дом и за себя. Если есть детки маленькие, то тут еще могли быть хлопоты за детей. Итак, на сердце вы содержите, дорогие мои, некого бубнового короля под сердцем некого казенного короля. Кто это за короли в вашем окружении, решать вам, коллеги по работе, бизнес-партнеры, какие-нибудь адвокаты, юристы, врачи и так далее и тому подобное. Либо родственники, брат, сват, отец, дедушка и так далее и тому подобное. В общем, в голове вы содержите дальнюю дорогу и встречу, свидание с неким королем Бубновым. И, скорее всего, дальняя дорога будет связана с ним. И также работу. Это будет, видимо, деловая какая-то встреча, связанная с бизнес вашими вопросами, с рабочими вопросами. В ногах у вас разговор в ранней дороге с этим самым бубновым королем, и бубновый король к вам со своими хлопотами. Дорога, опять же, финансовая, рабочая, деловая. Что было? Был у вас разговор и хлопоты в ранней дороге с королем Бубновым, и все это связано, опять же, с финансами, с бизнесом, с работой. Также злитесь и раздражаетесь вы на саму работу, на то, что вам приходится туда ездить, видимо, какие-то вопросы, какие-то проблемы решать, либо наоборот, что сейчас такая тяжелая обстановка, связанная с работой, да. И также вы в ранней дороге переживали за себя, за свои какие-то переживания, чаяния, надежды, хлопоты и так далее. В общем-то, здесь вы лично, дорогие наши короли. Что будет? Будет у вас разговор большой, крупный, за чаяние, либо через чаяние короля Бубнового. И вы к нему со своими хлопотами. Либо тут еще могут быть хлопоты, связанные с детьми. Также вы получите какой-то интерес через какие-то новости, либо через какие-то бумаги. И король Бубновый к вам со своим интересом,
Но на этот интерес вы будете очень сильно злиться и раздражаться. Вот. И также тут вполне может быть, что будете злиться и раздражаться на какие-то деньги достаточно крупного размера, крупные суммы, либо на документы, связанные с финансами. Также, да, короли, прошу прощения, мои хорошие. Смотрите, здесь выпала некая дама бубновая. Кто это, решать вам. Не у всех проиграется, но у кого-то проиграется. Все-таки это гадание онлайн, что может быть некая дама. Если третье лицо в отношениях, то это она. Но я думаю, вы об этом точно знаете. Если точно и конкретно об этом не знаете, то ничего не придумываем. Это может быть кто угодно, родственница, подруга и так далее и тому подобное. И тогда, смотрите, если таковая есть, давайте протрактуем ее. Но это именно для третьей стороны в отношениях. Смотрите, тогда вот на сердце можете содержать ее чаяния и надежды. В голове у вас с ней тоже было свидание, либо жизнь, но это связано с дальней дорогой, либо с совместной жизнью. В ногах у вас с ней разговор, и она к вам со своими хлопотами. И также здесь будете злиться на ее интерес к вам. Вот тоже, такое тоже может быть. И основная линия недельки. Опять же, смотрите, вполне может быть, что у вас будет недомогание, либо плохое самочувствие. И смотрите, основная линия, опять же, здесь идете только вы. Разговоры с самим собой, за ваши чаяния, за ваши надежды и разговоры, переговоры за себя внутри. Что-то будете обдумывать, сердце неспокойно. Какие-то будут очень сильные переживания будете обдумывать на этой недельке. Вот смотрите, второй расклад, второй вариант. У нас второй и третий варианты вообще партнеры не выпали никак на этой недельке. То есть вы будете заниматься, дорогие мои короли червовые, опять своими делами, работой, а личная жизнь, она у вас отодвинута на второй, на задний план. Сейчас вас волнует именно финансы, именно работа, именно бизнес. Итак, для вас, опять же, чаяние надежды бубнового короля, хлопоты, связанные с работой, с финансами, с бизнесом, с деловыми переговорами и разговорами. И, как я и говорила, если есть третье лицо, это дама бубновая, то она выпала. Для дома, опять же, здесь ваши хлопоты, связанные с работой, с финансами. Также здесь вполне может быть, что будете работать дома, какие-то вопросы решать, да, удаленно или аутсорс, какие-то вести переговоры, разговоры, может какие-то деловые будут у вас прямые включения, трансляции со своими коллегами, сотрудниками и так далее. На сердце вы содержите в ранней дороге бубнового короля, и вы к этому королю со своими любезностями. И опять же, да, если есть третье лицо, дама бубновая, в ранней дороге вы содержите еще на сердце ее чаяния и надежды. Что было? Были вы, опять же, разговоры, переговоры с самим собой, то, что на сердце неспокойно, то, что беспокоит, не дает спокойно спать и так далее и тому подобное. Что будет в ранней дороге? Опять же, будете волноваться, беспокоиться и раздражаться на будущее, на дальнюю дорогу. Что будет на пороге вот-вот? Опять же, разговоры, связанные с бизнесом, с финансами, и вас это очень сильно волнует, вы ко всему к этому со своим интересом, и также еще и переживаете и волнуетесь за свой интерес и за себя. Успокаивайтесь вы какими-то большими, крупными, важными разговорами, переговорами. У некоторых может даже проиграться, что это будет выяснение отношений, ссоры, скандалы с неким казенным королем. Казенные короли – это адвокаты, юристы, врачи, нотариусы, клерки в банках и так далее и тому подобное. Вот такой расклад вышел для троечек, дорогие мои. Я вам желаю, конечно, самое главное – здоровья, терпения, удачи, благополучия, процветания. И пусть ваша жизнь будет чудесной, волшебной и наполненной гармонией и радостными, счастливыми, чудесными моментами. С вами была Астарта Сантия. Как обычно, пожалуйста, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал и увидимся. Всем пока!